Миланку из школы забрали. Милан, рассказывай, что вы с ней делали? Я весь раз похвалили. Молодец. А что вы... Самолетиками кидали с Лев и Досия и я. Кто, Лев? Лев. Ага. Досия и я. Самолетиками кидали. На перемене хоть? Ну, Досия не на перемене. Нельзя на уроке. Остальные мы на перемене. На уроке нельзя баловаться. На уроке нужно только слушаться, да? Кстати. Что? Нет, Вот рюкзак не твой. надо. Давай потом. Потом. Нет, Милаш, потом. Ну, давай дома, Катюнок. Он уже вспомнил, что я его так запихнула. Самолетик, что ли? Да, Ты я имеешь его, в виду? я его так и запихнула. Ну, сейчас домой придешь и посмотрим. Покажешь, хорошо? Да. Сейчас будешь кушать, а потом мы, наверное, поедем с ней в Мегу, в Икеа. А где моя карточка? Я положила вот сюда в рюкзачок. В кармашек. Испугалась. Что сегодня в столовой было? Чем кормили? Каша. Ты барни и пюрешку кушала? А, пюрешку, а барни сейчас, да, доела? Каша, а что еще было? Чай? Да, кстати. И индийский чай. Там, кстати, Ой, почему это все там? тоже. А? Я тоже люблю. Чаем облилась? Да, чуть-чуть. На сарафан? Нет, А куда? на кофточку. Сейчас надо кофточку сразу постирать, милаш. Сюда. На рукавчик. Сейчас придем, постираем сразу. Хорошо, чтобы она как раз до завтра высохнет. А я хочу выходные. Что хочешь? Выходные. Выходные, скоро каникулы, кстати, у первоклашек. С 20-го, да, по-моему, с 21-го. Через 2 недели. И по 30-го. короче. Там Ага. через 2 недели. До 31-го. Мы сейчас заедем. Шеф-бургер Джуниор. Заедем в KFC. Миланка с Ликой хотят бургера. И потом едем в Мегу. Сейчас Лика посмотрит, что там с домашкой. Что там задали вам, Милаш? Математика, карточка вклеить в тетрадь. Что за карточка? Это то, что на листочках вам сегодня дали или что? Ну, что нам дали? Вклеена в тетрадь, которая, наверное. А, вклеена, да. Да. Все. Простите, пожалуйста. Русский язык, страница 25, окружающий мир, что растет на клумбе. Задание 1 на 1. Добро пожаловать. Здравствуйте, 2 бургера Junior. Шеф. Спасибо. Вкусно, Милаш? Забегай. Милан, давай. Да, мы пошли. Ой, ты еще шлепнешь. Класс. Не надо трогать ручку. Мы с Икеей, да? Да, но по сути только в Икее. Нет, еще можно в Ашан. Можно, кстати, ой. Можно еще в обе зайти. Ой, не знаю. Что? В обе нам не надо. Лика сегодня в куртке, в яркой, в оранжевой. Она мне так нравится, вообще классная. А сзади она такая прям вот удлиненная. Нет, ботинки не надо чистить, можно немножко шапку снять. Вот это вот можно. И расстегиваем. Телега. Ты куда? Так, заходим. Класс, у меня телефон садится. Да ладно. Да, 20%. Нормально. Ну, я не знаю, как это получилось. 20% хватит. Да ладно. Ага. Сейчас я буду снимать и все. У меня 40. Тоже немного. Но я еще зарядила перед выходом, между прочим. Я не знаю, Я поставила на заряд. что так. Смотрите, появились свечи. Не могу понять, с каким это будут они ароматом. Овощные? Я тоже смотреть что-то не понимаю вообще. Что это такое вообще? За аромат будет. Я вначале подумала, что имбирь. Ну тут смотрите, тут овощи. Что это такое вообще? О, овощное. Мне такое не надо. Апельсин, наверное. Ой, а пахнет прям лимоном, какие-то цитрусовым. Лимитированная коллекция. Это, скорее всего, вот именно новогодняя. Апельсин и гвоздика. А, точно. Слушайте,
Давайте. нам красных? Нет? Хотел сказать, давай возьмем. Нет? Ну, красное не хочу. Ну, вообще, на самом деле, да. Не У нас взял, не совсем будут вообще другие никуда. цвета к Новому году, да? Да. Смотрите, Ну, такой какие. не надо. Такие ящики. Ну, для какого-то хранения, можно для инструментов, там, для игрушек. Вика себе креслица подбирает, непонятно для чего. Зачем ты кресло себе тут? Непонятно, ты кресло. тикток снимал, что ли? Снимала. И тут такая толпа. Всегда. Не дали доснять. Я сейчас, честно сказать, даже не вижу таких кресел, вот как у нас в зале. Оно такое удобное, белое, кожаное. Вот есть наподобие, но нам оно не очень. Мне кажется, оно не такое удобное. Вот, видите, рабочий стул. У нас прям такое мягкое, оно поднимается, то есть можно регулировать высоту. И кожа очень приятная. В общем, таких уже и нет кресел. Такое беленькое у нас. Кстати, кожа, ну нет, не такая, похожа, но не такая. Почему-то их вообще уже нет в продаже, таких как у нас. А вот смотрите, целые упаковочки продают сладости к Новому году. Ну, не знаю, у меня вот имбирное печенье ассоциируется с Новым годом. Мы всегда на Новый год делаем имбирные прянички. Ну, печенька тоже. Смотрите, 600 грамм, 399 рублей. Смотрите, что мы увидели. Очень удобная туба для хранения рисунком. 399 рублей. Очень удобненько, да? Да. Нам не надо? Ну, пока нет. Пока Сейчас Миланка не собираем рисунков. тогда Пока Миланка не нарисовала. Она, вон, смотри, что такое. А, Ну, такие. это одинаковые, да. Вообще прикольная вещь. По крайней мере. Ну это и новинка. Хотела сказать, раньше такое не видела. Вообще во всех канцелярских тубы лежат. Ну да. Ну, я что-то не обращала внимания, что-то прошли мимо. Потом я раз вернулась, думаю, ух ты, нужная вещь. Понравилась такая салфетница, но она большая. Она подходит для больших салфеток. Ну, для вот таких вот. А вот такие вот маленькие, они не очень смотрятся как-то. Поменьше нет формы, но очень классная. В общем, зашли в отдел. 12 светодиодов. Надо посчитать, какой у нас. В отдел с гирляндами. Здесь есть такая, только здесь маленькая, вот 12. Напомню, у нас батареек или от питания? Ну, мы в розетку вставляем. Розетку. Это, видишь, от батареи. Нет, у нас вот именно в розетку вставляем. И она побольше. О, вот смотри. Вот, по-моему, такая. Вот, да, 700. Единственное, не знаю, я под свет. По-моему, А у это них более... один свет. Да, он не ходил. более О, желтый. вот она, да. Какой номер? Она не маленькая? 24. Нормально, так она и была. Ну это вот, да, она есть. Вот она. S7. Вот она. Нет. Ну, говорю, маленькая это. По крайней мере, упаковка 24 другая. цвет. Ну смотри, это всего лишь 24 лампочки. А у нас сколько? Ну маленькая. У нас большая гирлянда. Нет, также 24. Да? Ну То, что конечно, ну по-моему- вспомни, мы одевали на кухне такие звезды. Да. Ну, Это она и есть. подожди, а она как включается? Она тоже от батарейки? Нет, это вот она, розетка. Ну когда я по ней пройду по проводу, По ней это как? ну вот так, тык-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 тык. Она идет вон туда. Вон. Вон и в розетку. Наверху вон они, все розетки. Ну все берем ее. Только другая, да, такая упаковка. Угу. Ну Только вот другая. нарисована вилка. Ты чё? Да. Так, а цвет смотри, такой. А цвет точно такой? Да, у них цвет один. Мне кажется, он больше желтым каким-то. А я не помню у нас. У нас и такая, что покажи. А ну-ка открой посмотреть. Но опять же, камера немножко другой цвет передает. Ну-ка, приложи сюда. Как, но она все равно Ну, будет. она такая и есть. Да, она и есть. Мне кажется, она больше на этот цвет. Нет, это... Что, возьмем? Да, на других здесь нету цветов. А вот у той маленькой, посмотри цвет. Она
она севшая, а вот Другой. Видишь? в смысле другой. Не такой яркий. Так, в общем, решаем. Очень красивый в Икее. Смотрите, набор подсвечников. Здесь 3 штучки. 1500. Но мы подсвечники набор. Но мы вообще за свечками пришли в стаканчиках. Что тут новенького? Вот смотри, какие подсвечники. Прикольно, да? А вот лик. Запах сельдерея. Не знаю. Что-то не очень, честно сказать. Вот тоже появились новые ароматы свечи. Зеленые. 30 штучек здесь. Что тут новенького, Любовь? Вот это? Интересненько. В общем, в Икее пока особо нет, так, знаете, вот игрушек, именно стендов с новогодним, вот так местами. Вот здесь, смотрите, возле кассы елочные игрушки. Набор 399 рублей. И все. Были 700 рублей. 299. 399. 299. Ну вот написано. А цена здесь почему-то 299. Хотя тут 399. Ну что-то из этого. Потому что, смотри, 399. здесь одни шарики, только красные, а здесь белые и красные. Это другой набор. А, ну может быть. Вон 400 рублей. Вон, видишь, набор красный только. А, да, вот такой набор. Он побольше. Да, а такой 299. Так, мы сейчас, знаете, куда едем? Мы уже вышли из Икеа, уехали. Сейчас зайдем, посмотрим в один магазин. Камин, Мел, не обтирай. Камины посмотрим, что есть в наличии. Честно сказать, мы заказали один камин. И скоро пойдем посмотрим. Через интернет-магазин заказали. Ну, хотим еще посмотреть в магазине, что подобное есть. Вообще сравнить. Мебель тут. Вот он. Вот магазин, где продавались камины. Он закрыт. Они съехали. Все понятно. Они съехали, к сожалению. Так что не получилось у нас посмотреть камины, что есть в наличии. Ну все, время не тратим, домой. Да, поехали тогда домой. Так, смотрите, может, они поменяли место. Да вряд ли там было бы написано, что переехали туда-то. Просто уехали, съехали, вот и все. Проходили мимо Фикспресс, решили зайти за мармеладом. Если в Икее еще нет новогоднего товара особо, то здесь вовсю. Смотри, что такое? Раскраска какая-то. А что такое, Маша? Это сборная подвижная елочная игрушечка. Ну, это самораскрашивать. Да. Нет, пойдем, Милаш, нам времени нет, зайдем. Зашли то есть взять мармелад, пойдем мармелад возьмем. Пойдем. Да. Ну, кстати, какое? Да, как у нас, да? Гномиков побольше стало. Что такое такое? Ой, вот такие, смотри, носочки, какие красивые. Смотри, смотри, какая красота, да? Не в таком цвете елка будет. А ты знаешь, что в Намика вот рука тоже двигается? Двигается, да? Под твою куртку, кстати. А посмотреть, может быть, там есть какие-то в зеленом, золотом цвете. Вот что-то есть. Бежевые, голубые, розовые, голубые. Все. Ладно, давайте сейчас времени не очень много. Пойдемте. Мармелад хотел. Да, нам мармелад нужен. Один возьмем мармелад. И он тоже пишет пекам. Нет. Как нет? Вчера было много. Пойдем. Вот мармелад. Все, Лика взяла уже. Пойдем, не обтирай. Пойдем. Мамочка, можно водичку? Водичку возьми. Алика взяла. А.
У нас сейчас вечернее чаепитие, и мы будем сегодня кушать, смотрите, какую красоту. Этот рецепт можно будет посмотреть на нашем канале. Чили пеппер, ссылочка в описании под видео. Я себе налила пока только завар, ой, кипяток точнее. Буду пить зеленый чай. Миланка с папой пьют с бергамотом. Алика вообще не хочет ни чая, ничего. Всем приятного аппетита, кто кушает вместе с нами.